всегда тягостно женскому сердцу. Военные действия Майи Гавриловны имели желаемый успех. По крайней мере, Бурмин впал в такую задумчивость, и черные глаза его останавливались на ней с таким огнем, что решительная минута, казалось, уже близка. Соседи говорили о свадьбе как о деле конченном, а добрая Прасковья Петровна радовалась, что дочь наконец нашла себе достойного жениха. Старушка сидела однажды одна в гостиной, раскладывала грамм пасьянс.